14 листопада відзначається всесвітній день боротьби з діабетом. в нашій країні, на жаль, статистика невтішна. Кожен другий українець, хворий на діабет, не знає про свій діагноз. Такі дані озвучують медики. Головне у боротьбі з недухом своєчасно виявити його сьогодні. У Запоріжжі була проведена акція, метою якої було донести жителям міста інформацію щодо способів виявлення хвороби та поінформувати з приводу того, що робити у випадку, коли діагноз таки підтвердився. Деталі у матеріалі Катерини Лукенець. Десята ранку в будинку культури орбіта починається спеціальна акція. Її присвятили дню боротьби з цукровим діабетом. Прийшла сюди і запоріжанка Валентина Ніколаєва. Хоче дізнатися більше про цю хворобу. Що таке діабет, як страдають, як треба лічитися, як надо приймати піщу. 21 першому столітті боротися з діабетом легко. Для цього є спеціальні прилади. Їх називають глюкометри. Також дуже важливо знати про цю хворобу. Для цього тут. консультует лекари. Будет проведена лекция для больных ознакомительная, как жить, что такое диабет, как жить с диабетом. И, возможно, будут разыгрываться, может быть, глюкометры, может быть, какие-то иголочки для проведения самоконтроля. Завдяки глюкометрам можно зручно вымерять уровень цукру в крови. Это можно сделать дома и на работе. Это не то, что удобно, это еще и необходимо. То есть каждый глюкометр должен быть нужнее, чем мобильный телефон. И, скажем так, очень удобно Почому сам аналіз діло за 5 секунд, чи справді пристрої працюють так швидко, можна перевірити в іншому залі. Тут вже зібралась ціла черга з бажаючих. Процедура дуже проста. Тут проводиться електронна система. Тось ми просто прикалуємо париться і ждемо глюкометр Нам скаже, дасть результат. Результат можна дізнатись рівно через 5 секунд. Норма цукру крові від 4 до 7 моль напета клітка паджучнешеліси. Якщо норма глюкози зашкалює, це означає, що людина хвора на діабет, проте не варто засмучуватись, кажуть медики. В наш час є багато професійних фахівців, новідні апаратури та ліків. Тому життя кожного діабетика може бути точно таким, як і у звичайних людей. Катерина Лук'янець, Дмитро Пришелець, телеканал Зет. Тему продовжить Юля Дідкова, координатор соціальних та просвітницьких проєктів громадської організації діабетик. Вона в нашій студії. Пані Юля, добрий вечір. Добрий вечір. А кожен другий хворий на діабет не знає про свою хворобу. Ну, на ваш погляд, чи можна пояснити ось таку настільки невтішну статистику? Тому що діабет сахарний второго типу. Є два типи діабету. перший тип і другий тип. Сахарный диабет второго типа до 5 лет он протекает совершенно бессимптомно. Мы всегда говорим о том, что диабет – это не больно, диабет – это не страшно, потому что увидеть высокий уровень сахара в крови можно сделать только анализ. Поэтому мы каждый год проводим Всемирный день диабета. Вот. Это является платформой для дальнейших планов, для того, чтобы каждый, кто хотя бы имеет один из первых признаков сахарного диабета, имел возможность прийти и вот этими скринингами сделать экспресс-анализ уровня сахара в крови. Глюкометр действительно очень хорошо подметил ваш журналист, что глюкометр он должен быть для диабетика важнее даже, чем мобильный телефон. А скажите, ось, говорячи про эти пять лет, протягом которых протекает Хвороба непомітно без ознак, а чи означає це, що після п'яти років обов'язково трапиться інша наступна стадія? Чи все ж таки хвороба може бути призупинена? Смотрите, чому таке важне міроприяти, як скринінг, ми проводимо вже з 2004 року, тому що дійсно вовремя поставив діагноз, можна так називаємо преддіабет, коли у вас ще… в общем-то, все органы и системы работают нормально, выявив вот этот вот уровень сахара в крови повышенный, можно изменить немножечко образ жизни свой, добавить нагрузки, изменить питание, убрать стресса, может быть, проверить, какие-то воспаления в органах есть. И можно не допустить развития диабета. А що має насторожити людину, яка не знає про свій діагноз, ось, але ну, певні ознаки якісь побачила. І це ознака того, що обов'язково і невідкладно треба йти і проходити обстеження? 80% – Це людей з ожиренням, їм нужно йти і перевіряти уровень сахара в крові. Це так званий глюкотолерантний тест, він ділається. Тоже достаточно просто, под нагрузкой, ну, там, сладкое, они конфетку едят. Этот тест расскажет любой врач-эндокринолог. И первые признаки – это сухость во рту, это надбир на вагам, это повышенное мочеиспускание. И вот я же говорю, когда человек при втором типе сахарного диабета резко начинает поправляться, вот нужно бежать к эндокринологу. потому что э, уровень глюкозы, когда он, вот глюкоза нам необходима для э, головного мозга для того, чтобы мозги работали, а когда она не и вот мы на своем мероприятии показывали очень такие яркие, красочные ролики, которые показывали больным, как вообще все происходит. Стоял такой куб с водой, и туда насыпался сахар. И когда много сахара, он становится таким вот ну, таким тягучим. Вот такая кровь у нас получается, когда у нее повышенный уровень сахара в крови. Она не попадает, глюкоза не попадает в кровь. І ні, ні. Скажіть, людина, яка хвора на цукровий діабет, у чому вона має себе, по-перше, ну, одразу і найбільше обмежити? Це переглянути своє харчування. Що можна вживати, що не можна вживати? Що... Є, в общем-то. Проводила Британская диабетическая ассоциация многолетние, многолетние, 25 лет были исследования, они проводили такие исследования, и было две группы больных. Одна группа, самый простой легкий тест, но они проводили многолетние исследования. Одна группа больных при втором типе сахарного диабета после еды сразу делала 40-минутную прогулку. Ну, таким чуть-чуть ускоренным шагом. Это всего лишь 40 минут ходьбы. Но после э, многолетних исследований сравнили осложнения группы диабета, э, ну, наблю, наблюдавшихся, у которых был вот этот вот 40-минутный, э, обязательный 40-минутная ходьба после еды. Вот. И те, у которых не было. Тех, у которых не было, э, у них были очень серьезное осложнение. У тех, которые ходили, всего лишь ходили, ничего больше. Просто ходили чуть выше, чем средний темп. Но это было 30-40 минут обязательной ходьбы. У них осложнений было просто в разы меньше. Насколько важко жить с диагнозом цукровый диабет? Далее в нашем сюжете наши журналисты провели день разом с людьми, которая хворит на цей недух. Її життя сповнене постійних уколів вимірів глюкози та чіткої дієти. Маленька дівчинка Настя живе з діагнозом цукровий діабет. Вранці замість того, аби відразу піти вмиватись та чистити зуби, вона вимірює рівень цукру в крові. Анастасія Гонтарь хворіє на діабет з чотирьох років. У мене якби починається гіпоглікемія, Я не чувствую рук, ног, як будто ще розбрана. Буває у мене таке, Я себе не дуже чувствую. Настя Гонтарі у свої 9 років сама ставить собі уколи. Діти в школі товаришують з нею, але часто питають про її захворювання. На лікування в місяць сім'я витрачає приблизно 500 гривень. На я би хотіла її вилізти, якщо б можна було взагалі, тому що цей царний діабет дуже сильно впливає на соношені. Поламав все. через діабет лікарі не можуть вилікувати у Насті катаракту. Дівчинка носить окуляри та бачить все одно погано. Та не дивлячись ні на що. Дівчинка насолоджується моментами, коли вона, як і всі звичайні діти, гуляє з мамою та п'є запашний чай. Катерина Лук'енець, Дмитро Пришелець, телеканал Зет. Юлия Деткова, координатор социальных и просветительских проектов Романской организации диабетов в нашей студии, Пани Юлия, скажите, будь ласка, что mająть знать близкие э, люди, неяк остраждаем на цукровый диабет. В первую очередь они должны знать о том, что у этого человека есть этот диагноз. При первом типе сахарного диабета очень часто бывают пограничные состояния. Мы говорим, что это одна болезнь, но это два разных названия. При первом типе сахарного диабета инсулин не вырабатывается. Как правило, первый тип сахарного диабета ставится людям до 35 лет. Все дети, которые заболели диабетом до ну, 18-летнего возраста, они обязательно э, получают инсулинотерапию. Люди, которые заболели до 30-летнего возраста, в 90% случаев они тоже получают инсулинотерапию. У них перестает вырабатываться инсулина, инсулин. Бета-клетки погибают. При втором типе сахарного диабета инсулин продолжает вырабатываться, но он недостаточно усваивается клетками организма или в недостаточном количестве выделяется. Поэтому, имея первый тип диабета, у людей может быть меньше и продолжительные осложнения, ну, отсроченные осложнения, чем у людей со вторым типом. Мы почему говорим и кричим о том, что второй тип диабета, даже просто появившись первые признаки того, что есть сахарный диабет, они должны поинтересоваться своей болезнью. Они должны понять, что им можно кушать, что им нельзя кушать, что им... Нужно принимать какие препараты. Препараты должен только доктор назначать. Потому что у нас, к сожалению, при втором типе сахарного диабета, вроде как, и не такое серьезное заболевание. Они делают себе инъекции инсулина. Но у них больше осложнений, чем у людей, которые живут с диабетом и 30, и 40 лет. Потому что вот ребенок маленький, вы видели, да, она с 3 лет болеет. 3,5 года, 4 ей было, когда она заболела. У нее меньше осложнений, и она ну, как, как, нормальный ребенок себя чувствует, потому что она организована, она ежедневно измеряет себе уровень сахара в крови, она делает себе эти инъекции инсулина, она соблюдает эту диету. Скажите, сукровый диабет – это больше хвороба, которая продается суто от батьков детям, или все-таки это больше недух, который человек получает уже Смотрите, при наследственность, безусловно, имеет большое значение в том, что через... диабет передается через поколение, по материнской линии больше вероятность. Вот. Но самая страшная статистика была в прошлом году. У нас по Украине детей... каждый год какое-то количество детей заболевает сахарным диабетом. В прошлом году больше, чем полторы тысячи детей, которые заболели до 13 лет. Что, Это что, официальная, что, что статистика, официальная статистика. Вот. Потому что ну, не было такого... Мы, мы говорили об этом пять лет назад, что идет э, сильно, э, сильно большое количество детей, которые заболевают от нуля лет. Раньше это, эти случаи были, может быть, ну, раз в два года, вот дети до года заболевали. Сейчас до пяти лет на 30% процентов повысилось количество детей, которым ставится диагноз сахарный диабет. Ну и вообще... Але с, чем? с чем все можно повязать? А вот вы знаете, как бы, при всем при том, что диагноз сахарный диабет ставится довольно легко, никто не знает, почему возникает это заболевание. Это может способствовать стресс, это может быть даже после банального гриппа. Вот. Но то, что с наследственность играет роль в том, что так называемая группа риска. Если болеет бабушка, дедушка, мама, папа реже, а вот именно через поколение там... А какая бы у веццотков? То, что... 70%... Было 70 веццотков. Да. А, Паня Юрьевская, скажите, пожалуйста, есть ли проблема в Украине, в частности, в э, Запорожье, и с обеспечением инсулином в Эта проблема возникает каждый год. Э, мы сейчас даже столкнулись с тем, что впервые выявленные дети, они получают э, только картридж. Вот картридж инсулин делается э, детям э, в шприц ручках это такая вот, шпри... ну, вот она как ручка только вот здесь вот иголочка а сейчас э, инсулины э, инсулинотерапия шагнула далеко вперед дети могут и и взрослые могут идти на инсулинах при условиях соблюдения э, самоконтроля. Они могут идти без осложнений. Очень много лет, и у них замечательно. У нас в обществе сегодня была на днях диабета женщина, которая, которая 68 лет, она заболела диабетом в 14 лет, она родила ребенка, всю жизнь работала, вот на пенсию пошла года три назад. То есть как бы на инсулине с 14 лет женщина реализовалась. Прекрасная мать, прекрасный работник, но... А уж, напевно, когда этой женщине было 14 проблем с обеспечением да. значительно меньше. Почему сейчас? В чем справа? Вы знаете, я думаю, что это все деньги. Кому-то очень интересно, чтобы покупались инсулины определенных фирм, чтобы... как вам сказать? Во всем... В Европе почти 70% детей идут на аналоговых инсулинах. У нас дети получают аналоговые инсулины, чтобы вы понимали, это вот длинный, два типа инсулинов, длинный и короткий. Это базис терапия, которая позволяет как я говорю, идти без осложнений. Длинный инсулин колется, он держит уровень сахара в крови, ну, так вот, ровненько целый день. И на еду подкалывается короткий. Вот вы будете кушать, у вас поднимется уровень сахара в крови резко. И тогда колется короткий инсулин. Это называется базис длинный инсулин. Болюс – это вот короткий инсулин, который нужно Перед, пище, ну, перед приемом пищи у колодью. У нас назначают человеческие инсулины детям, которые не вот такие вот, как я рассказала, ровненькие. И на прием пищи, то есть ребенок совершенно спокойно хочет кушать, покушал в 4 часа дня да, там, или в 2 часа, он не привязан. А, баз, а человеческие инсулины, которые сейчас получают наши дети при впервые выявленном, поставленном диагнозе, они вот такие вот, знаете, вот... У них пики не, не вот ровненько они идут, тут уколол и держится сахар. А вот так вот. Поэтому девочка и рассказывала, что она себя, бывает, плохо чувствует, потому что тяжело уследить. У детей же ж формируются органы и ткани, они растут. И самая оптимальная терапия – это вот аналоговыми инсулинами. И все-таки медики говорят попередить Появу цукрового діабету можна. Для цього слід дотримуватися всього декількох правил. Ну, По-перше, вести активний спосіб життя, регулярно займатися фізичними вправами, більше ходити пішки, а віддавати перевагу активному відпочинку це теніс, плавання. А по-друге, це правильне харчування, слід відмовитись від фастфуду. Харчування повинне бути збалансованим, менше жирів та простих вуглеводів, більше білку. Ну і... Звичайно, душевна рівновага. Не піддавайтеся стресу та намагайтеся а, якнайменше хвилюватися. А, пані Юлію, все ж таки основний фактор появи діабету все ж таки, це стрес чи це неправильне харчування? Це все в місті. на 50. І неправильне харчування і стрес. Ви правильно сказали, що можна бути спокійними очами, дивитися на цей світ. І тоді… Скажіть, чи є так званий небезпечний вік, найнебезпечніший вік, коли існує ось саме найбільший ризик отримати цю хворобу? А ви говорили про те, що ну, є певні э, перестороги, коли людині 30 і більше, я так розумію, років. Але чи виведена окрема цифра? У дітей э, в саме сложні період періоди подобертата. Це 8 років, це э... 13 лет, это 16 лет. Вот эти вот три периода это для детей опасно. Ну а после 18 можно заболеть в любом возрасте. Абсолютно в любом. Женкишие че, человеки больше своих хвороби. Эта болезнь не выбирает никого. Она может случиться с любым человеком в любом возрасте. И эта проблема Почему, как бы вона объединяет і и больших, і и маленьких, і багатих, і бідних. Повертаючись до теми забезпечення інсуліном, скажіть людина хвора на діабет. Скільки вона може прожити без інсуліну? Власне, чого, чого вар варто відсутність? Два дні. Два дні. Потім буде кома. Если примем такой уровень этого захворивания в Украине, да в Европе, какие тенденции мы можем увидеть? А статистика почти одинакова. Каждый вот вот пять человек. Вот вы просто можете провести такой эксперимент. Пройдет пять человек, и у одного из этих пяти или родственник болеет, или сосед, или знакомый. То есть каждый Каждые пять человек, кто-то знает о том, что есть такая проблема у кого-то, может быть, даже у него в семье. Вообще, по прогнозам, в 2035 году будет 600 миллионов человек с диабетом в мире. 600 миллионов человек в мире в 2035 году будут жить с диабетом. Только здоровый образ жизни на 70% может сократить... Ам, вот это вот тобто такой за... неблагоприятный прогноз. Тоже тобто великим рахунком тут не мають ніякого значення якісь соціальні умови, де ти живеш, е е наскільки дороге чи на недороге вино вноти п'єш, наскільки дорогу чи недорогу їжу ти вживаєш. Не такий вот медленный видіться, который може підкраса в самое неподходящее время. Что говорит медицина с этого привода? А хвороба є невеликовною? Что говорят Нобелевская медики, Нобелевская премия. Специалисты? Нобелевская премия ждет того, кто придумает лекарство от диабета первого типа. И когда у нас заболевает у мамочек ребенок, они просто как белуги месяц воют, и вот здесь начинают суетиться наши Такие вот волшебники, которые целители, знахари. Самое опасное в этом всем, что мамы начинают им верить, и они до последнего не верят в то, что у их ребенка случилась эта болезнь. Вот сегодня была на мероприятии впервые выявлена мамочка. Значит, когда 80% бета-клеток уничтожены вот тогда появляются первые признаки сахарного диабета первого типа. Это резкое похудение, обильное мочеиспускание, и человек все время пьет. Он может выбивать до 5 ш... ребенок да, или взрослый человек 5-6 литров воды в день. 80% клеток бета-клеток уничтожено, почему не могут найти? Потому что если хотя бы 50% бета-клеток было уничтожено, можно было бы еще что-то сделать, 80%. И тогда появляются явные признаки первого диабета сахарного ну, первого типа. Когда ребенок попадает в больницу или ну, до 35 лет, попадает обязательно в реанимацию в предкоматозном состоянии. Первый тип сахарного диабета очень часто – это предкоматозное состояние. Вот он попадает в больницу, полежал неделю, сразу, сразу назначается инсулинотерапия, сразу э, диета и поджелудочная. Она как бы немножечко отдохнувшая, да, вот она начинает еще там вот последние как бы свои там бета-клетки выделять. И вот здесь вот как бы приходят наши целители и говорят: "А мы вам поможем. Вот если вы обратитесь до двух месяцев, до полгода, мы вам поможем." Врачи со своей стороны говорят, ни в коем случае не верьте, потому что это, ну, это, это называется медовый месяц. Он не у всех бывает, но он бывает. И я просто помню маму, которая заболела, ну вот ребенка пыталась вот так лечить, она на коленях ходила по палате и говорила, девочки, ни в коем случае никому не верьте, только если сахар выше 16 у ребенка, это только инсулинотерапия. А пані Юлі, достатньо мало часу. У нас останнє запитання дуже коротко. Я втретє хотів би повернутися все ж таки до теми забезпечення інсуліном у Запоріжжі та у Запорізькій області порівняно з іншими регіонами. Ситуація погана, нормальна, звичайна чи е, добра. Ну, обична ситуація. Єдине плюс – тому нам удалось году році ендокринологічний диспансер, який хотіли закрити. А каждый год ми сталкиваємося з тим, що перші три місяці з початком нового фінансового года ми отримуємо проблеми з тим, що нам не можуть закупівети інсуліни. Шума традиція. Дійсно, сума дякую great. вам. В нашій студії була Юлія Діткова, координатор соціальних та просвітницьких проєктів громадської організації Діабетик. Ми зустрінемося в наступній годині. Зараз новини від інформаційної служби телеканалу жет.